Здравствуйте, уважаемые друзья и гости моего канала. Вот видите, на улице у нас сегодня минус 15, снег, ветер колючий. Снегу, конечно, и так навалило уже, не знаю даже сколько. Видите, такое небо, оно все затянуто пушистыми тучами. Вот видите, вот такое вот местечко. Раньше здесь располагалась деревушка такая, да, вот. Сейчас вон одни разрушены, только одни вот как металлоискатели, или как они ходят, только что-то пытаются найти. Вот видите, раньше здесь вот, я думаю, поля были все-таки, потому что видно, вон тут старые есть такие вот грабли, вилы вон по деревьям стоят. А сейчас, как в одной песенке, елки да сосны шумят. Ну, у нас, конечно, по всей стране уже сельским хозяйством одна разруха, да, ничего уже и не осталось. Как бы, конечно, уже ничего и не восстановишь. Видите, вот такая вот погодка. Ну, вот видите, вот сейчас опять уже речка замерзла. Эти дни очень холодно стояло, минус 30. Вот видите, у меня Алтай бежит по речке. Вот видите, сегодня более-менее так потеплело, так радуется. Видите, побежал. На речке немного снега, а уже на поле все, ему уже лапки у него уже не встают. Ну, слышите, вдалеке играет музыка. Любимое место кировчан — это деревня Машкачи. Там тропа здоровья. Ну рядышком, конечно, не так далеко, но все. Ну, видите, ветер все еще усиливается, все становится сильнее, сильнее. Может, к теплу вот идет. Вроде по интернету минус 10 обещает. Вот такая вот у нас погода на сегодня. Все, всем спасибо за внимание.